Всем здорово, народ! Мы продолжаем сборку двигателя. Если вы помните, мы остановились на том, что вдавили при помощи гайки вот эту шпонку на место. Вот. И помните, я очень долго вам рассказывал о том, что, ребята, будьте аккуратны и внимательны, ни в коем случае не потеряйте шпонку. Догадайтесь, что произошло? Да, мы потеряли шпонку вот этой шестерни. Но, к счастью, если кому-то понадобится, мы смогли оторвать шпонку от двигателя 139 FMB. Это шпонка, которая крепит, фиксирует, точнее, магнит генератора, то есть ротор генератора. Вот, она сюда абсолютно подходит. Итак, как мы сюда будем вбивать шпонку? Ищем самую скошенную грань. Вот она. Или вот эта. Сейчас посмотрим, какая лучше. Вот эта вот грань у нас лучше. Ставим вот таким образом, то есть скошенной гранью. У родной шпонки, кстати, вот эта грань скошенная только одна. Здесь с двух сторон, но это ничего страшного. Этой скошенной гранью мы ставим вот так. Смотрите, хочу напомнить, что мы выставили фазу. Вот, видите, у нас метки совпадают. Теперь, как бы мы ни крутили, фаза не собьется уже. И это просто наиболее простой способ. Вначале, то есть, фиксируете, вначале устанавливаете шестерни, так, чтобы они были сфазированы. Затем вбиваете шпонку сюда, после этого вот так вот проворачиваете совершенно спокойно. Совмещаете вот эти два пропила. Вот. И сюда аккуратненько вбиваем шпонку. Хочу напомнить, что бить нужно очень-очень аккуратно. Кстати, заметьте, я использую именно ударную отвертку. Вот у нее место, куда бьется молотком. То есть через эту отвертку сюда можно бить. Кстати, хорошая отвертка, оцените, ее можно даже ключиком захватить. Аккуратненько туда эту шпоночку легкими движениями вбиваем. Очень легкими, для того, чтобы не повредить лишний раз подшипники. Так, вот у нас пошел жесткий удар. Опа, и с этой стороны жесткий. Эта шпонка чуть длиннее. Значит, сейчас мы будем немножко подпиливать. Ничего в этом страшного нету. Просто придется немножко подпилить. Придется снимать эту шестерню. Я посмотрю, как она встала, эта шпонка. Так, здесь нельзя, здесь можно. Придется снова фазировать. Но это не страшно. Шпонка не дошла. Не получится. Смотрите, шпонка у нас не дошла до конца. Все-таки не родная. Сейчас я пробую прямо с этой стороны вбить, а потом уже одеть шестерню. Сейчас я попробую даже перевернуть, чтобы вам лучше было видно. Вот так, отлично. Так будет видно гораздо лучше. Так, сейчас мы пробуем туда немножко вколотить. Он должен сейчас соскользнуть по вот этой части. Она непонятно скользить не хочет. Нормально. Она выступает. Так, можно снова делать шестерню, только не забудьте о фазе. Вначале сфазируйте шестерни, вот так вот. Видите, у меня они зашли в зацеп. Теперь я аккуратно проверну шестерни вместе. И после этого вот так одену. Так, теперь снова мне придется делать вот так. Вот, смотрите, фаза не сбилась. И буду добивать шпонку уже до конца. Давайте проверим. Да, зацеп есть. Но очень хочется ее все-таки немножко выдолбить в прорезь, чтобы она была немножко побольше в прорези. Сейчас попробуем сделать вот так. Во. Теперь у нас зацеп более полный получился. Вот так вот. Что-нибудь отбить бы тоненькое. У нас-то еще лучше зацеп будет. Хотя это уже мои заморочки, на самом деле. Вы можете этого не делать, потому что она уже точно совершенно зацепилась. Можете по этому поводу даже не париться. Но я хочу сделать идеально.
Все, теперь она точно зашла в очень прочный зацеп. Давайте покрутим двигатель немножко. Давайте еще раз проверим фазу. Вот смотрите, фаза у нас совпадает, все в порядке. Итак, мы шпонками все зафиксировали. У нас все отлично. Все совпадает. Что нужно сделать дальше, ребят? Теперь мы вынимаем отсюда прочие необходимые нам детали для дальнейшей сборки. Да, я все-таки забрал пакетик, хотя шпонку это не спасло. Так, первое, что нам нужно найти гайку с левой резьбой. Напоминаю, что здесь у нас левая резьба. Пробуем закрутить гайку. Эта гайку все не закручивает, потому что это не та гайка. Я впадлу смотреть на резьбу, поэтому делаю так. Ты что-то, по-моему, уже подбирал, кстати. Да, я помню. Так, вот у нас гайка с левой резьбой явно. Да, резьба, я повторяю, здесь хреновая. Что-то очень хочется найти такую плашку. Но я уже как-то раз нашел плашку с левой резьбой, больше не хочу. Все, отлично. Это та гайка. Напоминаю, что здесь устанавливается такой вот грибок. Этот грибок, вот этот вот, то есть такая шайба с грибком. Вот есть поднутрение такое, вот этим поднутрением ставится вот сюда, вот так. После чего уже накручивается гайка. Накрутили гайку. Все отлично. Дальше. Берем такой вот инструмент, поскольку корончатого ключа у меня нету. Из головки делать меня жабы душат. Зажимаем и подтягиваем. Так, у нас уже начал прокручиваться коленвал. Что мы делаем дальше? Берем отвертку и ищем место, где можно застопорить. Я обычно стопорю вот здесь. Сейчас немножко прокрутится и сам себя застопорит. Вот так. Зажимаем гайку. Не бойтесь, гайки ничего не будет, если ее аккуратно сжать. Можете по этому поводу особо не волноваться. Но если, конечно, вы не возьмете газовый ключ, газовым ключом это делать не надо. Вот такой штукой можно. Только осторожно. Резьбу здесь можно не бояться сорвать, таким образом вы ее никак здесь не сорвете. Кстати, по поводу сильной затяжки тоже можно не волноваться, потому что гайка работает на закручивание. Именно поэтому здесь левая резьба, а не правая. Дальше. Я напоминаю, что эти действия мы производим на свой страх и риск. Я упираю сюда отвертку и наношу один удар. И так со всех сторон. По одному удару. Обратите внимание, что двигатель даже не дергается от удара, потому что удар сразу переходит на гайку. И ничего страшного не происходит. Все. Вряд ли мы ее сильнее закрутим. Проверяем. Все у нас крутится, все у нас волшебно, все у нас великолепно. Едем дальше. Теперь давайте установим маслонасос. Вот так вот у нас выглядит шестерня маслонасоса. Вот у нас сам маслонасос, откручиваем от него гаечку, который на него накрутил. И ставим маслонасос на место. Больше всего меня поражает, знаете что? Может это вот эти... Нет, не отсюда. Ну и отлично, ладно. Так, у меня выпала отсюда эта шпонка. Там есть зацепчик. Здесь есть такой вот спил. Вообще это называется шлиц. Я поправил уже кто-то. Да, это здесь называется шлиц, но я почему-то это называю постоянно спилами. Так, проверяем, что у нас все крутится. Вон, смотрите, у нас там все крутится, все работает, все замечательно. Такой вот отличный у нас маслонасосик. Устанавливается он у нас вот сюда.
И вот два болтика, чтобы его прикрутить. Берем голову на 8, берем отверточку и аккуратненько его туда прикручиваем. Пока что, видите, я и не затягиваю. Пока что это делать не надо. Теперь его чуть-чуть подтягиваем. Берем динамометрический ключ. Держим двигатель и также с необходимым усилием затягиваем. Я тяну с усилием не более 10 ньютон на метр. Готово. Дальше мы берем нашу звездочку, ставим ее сюда. Неправильно поставить вы ее не сможете, потому что здесь есть специальный пропил. Вот. Ставим ее вот так. Она, как видите, ходит теперь только с валом. И аккуратно накручиваем вот эту гайку. Дальше мы берем снова наш динамометрический ключ. Это откладываем. Берем головку на 10, по-моему, здесь. Да, на 10. После этого берем этот инструмент, только, ребят, теперь уже крайне осторожно. Сейчас я его максимально откручу. Мы буквально чуть придерживаем, не более того. То есть мы даже не жмем. Смотрите, я почти свожу уже до конца. У меня вот усилие все, то есть я даже пальцами его сжимаю. Он просто придерживает, не более того. И затягиваем. Затягиваем также с усилием 10 ньютон на метр. 10. Плохо вижу. Все, 10. Если вы сожмете слишком сильно, вы можете ее помять. Поэтому чуть-чуть придержать. Все, больше ничего не нужно. Готово. Поставили. Теперь давайте разберемся с этой частью. Что мы должны сопоставить дальше? Так, а теперь мы одеваем, после того, как сделали шестерню, мы одеваем сюда корзину сцепления. Берем корзину сцепления. Вот она вот здесь. Аккуратно достаем оттуда все диски. О! Шестеренка. И шпонка. Шпонка тоже? Да. Ребята, представляете, мы нашли шпонку. Знаете, куда я ее положил? Мозгов хватило, конечно. Я положил ее в корзину сцепления. Поэтому мы сейчас установим родную шпонку. Так, снова, короче, крутим, ищем фазу. Вот, находим фазу. Фазируем. Вот, смотрите, опять я все сделал так же абсолютно. Так, прокручиваем вот так. Вот, смотрите, помните, я говорил, да, что с одной стороны более завалено. Вот здесь у нас более завалено, чем с всех остальных сторон. Мы ставим сюда эту чертову шпонку. И также нежными мягкими ударами ее туда вбиваем. Все. Теперь у нас стоит родная шпонка, и хрен у нас что отсюда откуда денется. Проверяем фазу еще раз. Все, с фазой все правильно. Все, короче, блин. Ну да, бывает такое, что делать. Теперь, помните, что я говорил об этой шестерне? Здесь есть такие спилы. Опять же, мне человек поправил, это называется не спил, это называется фаска. Да, он абсолютно прав, это действительно называется фаска. Но я их почему-то называю спилами, потому что постоянно забываю слово фаска, наверное. Ставим сюда эту шестеренку. Это, кстати, у нас главная шестерня. Помните о том, что это у нас главная шестерня, и она должна стоять вот тут. Дальше, что мы делаем? После того, как мы это сделали, мы должны одеть внешнюю часть корзины сцепления. Помните о том, что здесь стоит такое кольцо, и на него уже одевается корзина сцепления. Немножко подправляем руками, чтобы у нас шлицы вошли все. Ну, вот эти зацепы называются шлицы на самом-то деле. Так, и проверьте, чтобы у вас вот здесь вот был зазор. У вас не должна касаться, вот эта шестеренка не должна касаться вот этой шестеренки. У вас здесь должен быть зазор. Обязательно это проверьте. Можно проверить даже. Давайте я выпендрюсь, короче, что я типа супер умный. Вот. Возьму, короче, щуп. Вот, 0,45 щуп. Здесь меньше, чем 0,45. Но, в принципе, видно, да, что зазор здесь есть.
Он и должен быть. Собственно, если вдруг вы забыли поставить вон то колечко, то у вас этого зазора не будет. Поэтому это очень хорошая проверка для вас. Дальше. Что нужно сделать дальше? Дальше мы берем вот эту цепь. Я опять же не помню, как она называется. Берем вот эту шестеренку. Одеваем на нее цепь. Одеваем цепь сюда. Или наоборот, я уже не помню, кстати. Не суть важно, короче. Шестеренку одеваем сюда. Цепь одеваем на эту звезду. Мне кажется, что надо вначале было немножко по-другому сделать. Сначала одевать цепь, потом затягивать звезду? Да. Я думаю, что это было бы наиболее правильное решение, поэтому давайте ее открутим. Бывает. Профессионал. Ну да, бывает. Так. Опять же, снимаем цепь, фиксируем ее вот таким образом. И резким движением. Резким движением на самом деле откручивать это очень хорошо. Если вы мягко очень тянете, то откручивать всегда намного сложнее. Нужно резкое, но уверенное движение. Итак, одеваем это сюда, одеваем это сюда, вот так. Теперь сюда. Не попали. Прокрутим немножко вот этот вал. Во, попали. Все, и цепь у нас стоит так, как должна. Теперь снова это сюда. Так вот. Так, прикрутили. Отлично. Так, как бы тебе эту штуку подержать? Берем динамический ключ. Берем отвертку. Лучше нет, а вот эту отвертку. И вот так вот между шестернями ее вставляем. Я думаю, это будет наиболее удобный способ. Так, и тянем с усилием. 10 ньютон на метр. Все, готово. Проверяем. Да, у нас все крутится, цепь болтается как заведенная. Но, кстати говоря, я смотрел на эту цепь, я менял недавно такую же цепь, но там она выступала в роли цепи ГРМ. Так вот, и когда она окончательно изнашивается, знаете, как можно проверить? Пробуйте ее в другую сторону, вот так вот вы загнуть. Если она нормально, без заеда не сгибается, значит она еще не изношена. Если сгибается совершенно спокойно в обратную сторону, выкидывайте ее. Вот, это, короче, еще не изношено, нормально все с ней. Так, дальнейшее. Дальше давайте с вами соберем сцепление. Напоминаю, что отдельное видео по сцеплению у нас есть. Оно отдельно лежит вообще, не как переборка двигателя, а как именно переборка корзины сцепления для этого двигателя. Поэтому сильно ничего сейчас объяснять я не буду. Так. Пружины все на месте. Пружины все на месте. Это ходит, это ходит. Что хочу вам посоветовать. Перед тем, как все это делать, вот сюда вот налейте масло. Так вот. На цепь обязательно налейте масло. На цепь, в общем, на все шестерни. Ну и немножко масла на самом деле можно добавить вот сюда. Прям, хотя нет, не буду этого делать. Ничего страшного, если сцепление поработает полсекунды на сухую, у нас не будет. Все равно мы не сразу куда-нибудь поедем, правильно? Хотя, зная человека, которому я собираю этот мотоцикл, он сейчас зимой на него сядет. Сейчас, конечно, не совсем зима, сейчас уже типа весна. Правда, погода об этом не знает. Ну, сезон тоже открыли. Ну да, зимой человек решил своим ходом до ГИБДД доехать. Так, вставляем, в общем. Стоп, не вставляем. Вот что я забыл. Вот это вот шайба. Вставляем ее сюда и проворачиваем вот так. Вот. Да, все правильно. Она нас фиксирует. И теперь уже вставляем корзину сцепления.
Вот, все правильно. Смотрите, та шайба, кстати, если вы забудете ее ставить, она у вас в корзину сцепления будет сомкнута всегда. А сейчас она разжата. Все вот так, как должно быть. Видите, у нас диски немножко гуляют. Это абсолютно правильно. И это сейчас мы исправим пружинами. Вот. Значит, у нас сейчас все работает так, как и должно. Итак, корзину сцепления мы вставили. Теперь мы берем то, что я больше всего ненавижу. Фиксирующую шайбу. Ставим ее сюда. И аккуратно пытаемся ее сюда надеть. Я, кстати, недавно на работе с такими же сталкивался, уматерился. Но, кстати, сейчас у меня вроде тьфу-тьфу все получилось достаточно быстро. Да. Проверьте, что ваша шайба села, она должна вот так вот спокойно крутиться достаточно. Если она не крутится, значит она не до конца села. Здесь у нас все в порядке, здесь у нас она села нормально. Дальше. Мы одеваем пружины. Пружины у нас должны попасть достаточно точно. Вот это вот немножко центруем. И одеваем сюда наши пружины. Одели пружины. Одну пружину, кажется, я где-то потерял. А, нет, нашел. Одели пружины. Дальше одеваем вот эту часть сюда вот таким образом. Вот. Принимаем, чтобы она села ровно на все пружины. И дальше, вот чем мне нравится эта корзина сцепления, конечно, тем, что она очень продуманная и очень легко собирать, потому что альфовскую. Руками наживляем сюда винтики, точнее болтики. Почему обязательно нужно делать это от руки? Если вдруг вы это будете делать сразу гаечным ключом, либо это будете делать даже отверткой, то вы очень легко можете повредить резьбу. Резьба все-таки достаточно мягкая. Так, дальше берем нашу любимую отверточку и головку на 8. Это восьмерка, это восьмерка. И начинаем вот так вот затягивать. Вначале этот, потом этот. Снова этот, потом эти все прижмите немножко. То есть, почему мы будем затягивать это равномерно, стараться как можно равномернее. Если вы не будете стараться затягивать равномерно, у вас просто вырвет резьбу, потому что пружина мощная. То есть вот так вот буквально там, да, почувствовали усилие, следующий. Смотрите, какой у вас просел, немножко прослаб, его закручиваете, ну и так далее. Хочу обратить ваше внимание вот еще на что. В один прекрасный момент, если вы правильно, конечно, закручиваете, нужно правильно закручивать, достаточно равномерно, в один прекрасный момент у вас раздастся громкий щелчок. Я думаю, что его на камере не будет слышать, потому что слишком много памяти был жрать, если бы я все это время снималось, пока закручивал. Так вот, этот щелчок будет значить, что у вас пакет соединился, весь пакет от этих вот дисков. Если у вас щелчка не было, то, скорее всего, вы это поймете. Как можно понять? Попробуйте вот так вот прокрутить в сторону. Если у вас в сторону прокрутить не получается, значит пакет у вас сомкнулся и все в порядке. Это одна из причин еще, почему нужно закручивать все очень-очень-очень равномерно. Если вы будете закручивать все это с перекосом, то у вас может пакет не сомкнуться. Да, есть здесь такой прикол в этом сцеплении. Дальше, смотрите, мы все затянули пока от руки. Теперь что мы берем? Правильно, динамометрический ключ. И затягиваем. Вообще, я видел, что написано, тянуть надо с усилием 12. Я буду тянуть где-то с усилием здесь 10, потому что 12 и светлость. Ну, чуть больше 10 опять же сделаю, да, на глаз. 10 есть, нормально. Никуда он уже не денется. Тянем крест-накрест. Теперь вот этот. Вот этот. Так, эти закрутили. Теперь вот этот.
И вот этот. Все, десятка есть, дальше не крутим. Готово, закрутили. Теперь вот этот грибок от сцепления ставим вот сюда. Он у нас должен спокойно вращаться, обратите на это внимание. Так, здесь у нас все готово. Продолжаем сборку. Что мы дальше делаем? Одеваем вот эту вот штуковину сюда. В нее кидаем шайбу. Напоминаю, что выпуклость она должна лежать к вам. То есть вот так вот. Ой, я, кажется, нашел надпись. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Вот, да. Outside. Видите, надпись out. Здесь есть out. Это значит, ну, к вам, наружная сторона. Так ее и ставим. Здесь есть прокладка, я ее аккуратно так вот пальцем почищу, больше ничего делать с ней не буду. Потому что она вроде хорошая, с ней все в порядке. Ставим это сюда. Замечательно. Теперь берем нашу гайку и закручиваем ее сюда. Здесь уже резьба правая, поэтому сильно не переживаем. Крутим, как крутится. Все, вот мы ее прикрутили. Подтягиваем насколько можем. Пока что оставляем. Что мы делаем дальше? Дальше я хочу поставить вот эту вот защиту. Она ставится вот сюда. Прикручивается двумя болтиками. Берем голову на 8. Прикручиваем, подтянули. Дальше, ребята, обратите внимание, эти болтики очень короткие. С усилием более 5 ньютон на метр тянуть их нельзя. Все. Проверяем еще раз этот. Никакой нагрузки на эти болты, кроме вибрационных, нету, поэтому ничего в этом страшного нету. Так, дальше. Дальше мы должны закрутить эту гайку до конца. Ну, придется закручивать ее ударным методом. Повторяю, что это все мы производим на свой страх и риск. И лучше, конечно, купить корончатый ключ. В данном случае удар, конечно, не совсем жесткий, потому что шайбы есть, которые смягчают удар. Но не самый лучший способ все-таки так закручивать. Дальше ставим сюда эту часть. Это у нас вообще, по-моему, центробежный фильтр. Я смотрел, да, центробежный. И вот что остается, кстати говоря, от диска сцепления. Да, вот это вот грязь от диска сцепления. Я вроде чистил его. Там было больше грязи явно. Я его чистил, но все-таки вот какая-то мелочь там осталась еще. Ну, не суть важно. Дальше мы ставим вот эту часть, берем наши болтики. А, нет, это уже винтики. Постоянно что-то то болты, то винты. Берем обычную отвертку. И просто закручиваем. Здесь можно обойтись без динамометрического ключа. Просто затяните их с этой дури отверткой. Только не головкой, ребят. Я понимаю, что можно одеть на гаечный ключ головку и затянуть их там с таким усилием, что он нахрен все шлицы посрывается. Но не надо этого делать, просто возьмите с дури, закрутите это дело отверткой. Ничего плохого в этом не будет. Все, есть. Сейчас еще немножко попробую. У меня все руки в масле. Все, сильнее уже нет смысла тянуть. Так. Фу.
Проверяем всякий случай, что в пакетике у нас. В этом пакетике уже ничего не осталось. Откладываем градус в сторону. Дальше. В следующей части мы окончательно закроем двигатель. Вот сюда поставим крышку, поставим давайте сейчас поставим. Ставим, а то что он тут не вставлен будет. Так, вставляем его сюда и вот так вот накидываем. Так. Сейчас. Еще поглубже. Сейчас я вам покажу, как он должен стоять на самом деле. Итак, вот у нас вал переключения передач. Он проходит через весь двигатель и выходит отсюда. Давайте пробуем переключить передачу аккуратненько. Жалко, что нет никакой лапки переключения передач. Там все где-то в другом месте. Ага. Передача переключается. Слышали щелчок? Давайте завал повращаем даже для удобства. Ну да, сейчас завал мы уже не повращаем. Потому что у нас вот сейчас сцепление произошло. И все, завал-то мы уже не повращаем. Нейтралочку поймать. Ладно, не суть важно. В общем, стоять он должен вот тут. Смотрите. Таким вот образом, обхватывая вот этот вот болт. Вот таким образом он должен здесь стоять. Вот. Здесь ничего сложного нету. Просто обращайте на это внимание и старайтесь теперь, чтобы у вас ни в коем случае двигатель на нее не давил, иначе он туда ее выдавит. Сейчас мы что-нибудь туда подложим. Я уже что-то увлекся так прям сегодня. Вот так, нормально. Вот. Что, ребят, в общем, в следующей части мы закроем этот двигатель наконец-то. А пока что, как всегда скажу, подписывайтесь, ставьте лайки. Не забывайте про нашу группу ВКонтакте. И всем удачи. А сейчас пока что... грибок вывалился. Вот, а сейчас пока что я подготовлю в следующей части, и мы будем снимать дальнейшую сборку двигателя. Всем пока!